Добрый вечер и добро пожаловать в Медпункт. Здесь каждый вопрос о здоровье заслуживает внимания. Сегодня мы поговорим о проблеме, с которой сталкиваются многие пары, но не все готовы обсудить ее открыто. «Я не хочу жить с Милым, он храпит», совсем недавно призналась мне знакомая. Храп может показаться мелочью на фоне всех аспектов совместной жизни, но на деле он может стать серьезным испытанием для отношений и сигналом вплотную заняться своим здоровьем. Сегодня будем разбираться, почему храп так сильно влияет на совместное проживание, основные причины храпа, может ли он свидетельствовать о более серьезных проблемах со здоровьем, как влияют возраст, вес, пол и образ жизни на риск развития храпа и, самое главное, какие существуют способы решения этой проблемы. В студии сегодня Ирина Бойко, сомнолог медицинского центра исследования и лечения расстройств, связанных со сном. Здравствуйте. Добрый день. И Елена Ковалева, доктор психологии. Приветствую вас. Что известно жителям столицы о причинах храпа? Есть ли такая проблема в их семьях? Давайте послушаем ответы кишиневцев. В вашей семье кто-нибудь страдает храпом? Я страдаю храпом. Откуда вы знаете, что вы храпите? Потому что жена меня будет. Она говорит, перестань храпеть. А считаете ли вы, что храп – это просто неудобство или это сигнал о том, что со здоровьем что-то происходит? Со здоровьем что-то происходит. Да, я страдаю. А как вы считаете, это просто неудобство или это звоночек о том, что со здоровьем что-то происходит? Ну, я не знаю, может быть уже и года, но скорее всего, что-то со здоровьем. Как вы думаете, почему люди храпят? Ну, я думаю, что это связано, наверное, с перегородкой. А в вашей семье есть такая проблема? Да, мы вдвоем храпим. Кто громче? У нас музыкальные ночи проходят. Ну, скорее всего, это звоночек о том, что со здоровьем что-то происходит. А вы уже обращались к врачу или к специалисту? Нет, мы кайфуем от этого. У нас соревнования. Вы как считаете, почему люди храпят? Ну, я думаю, это какая-то патология, может, не знаю, болезнь носовой перегородки там. Вы храпите? Ну, я себя не слышал, не знаю. Вот она говорит, но я ей не верю. Вы как считаете, храп – это неприятность или это звонок о том, что со здоровьем что-то происходит? Ну, не знаю, я думаю, что это просто какое-то природное какое-то явление человеческое. Не знаю, как 6 пальцев, так и с перегородкой что-то там выросло и мешает дышать. Ну, в лежачем положении, да, когда человек расслабляется. Скажите, пожалуйста, а как вы думаете, почему храпят люди? Храпят? Ну, что там что-то перекрывается, у кого-то какие-то проблемы или с носом, да. Думаю. Я думаю, это больше со здоровьем связано, чем просто от рождения. В вашей семье кто-нибудь храпит? Да, храпит. И очень громко. Нет, я шучу. Я храплю иногда, но не сильно. Так, легонько. Вот тут я не уверен. Наверное, неприятность. Я не думаю, что что-то со здоровьем. В вашей семье кто-нибудь страдает храпом? Нет. Я не знаю, если честно. Наверное, у них проблемы какие-то с дыханием, с носом. Разные причины. А в вашей семье есть такая проблема? Моей пока нет. А как вы считаете, храп – это эстетическая неприятность или это признак того, что со здоровьем что-то происходит? Ну, скорее всего, со здоровьем, да. Насчет эстетической не думаю, разве что какая-то деформация носа или переносица. Я не знаю. В вашей семье кто-нибудь страдает этим? Может быть, я крепко сплю. Как вы думаете, почему люди храпят? Ну, это проблемы с дыхательной системой, с носом. Проблеми medicale, poate să ai și ceva o problemă la nas. Din cauza că nu respiră corect, nu știu. Din cauza că sunt obosiți. Da. Familia dumneavoastră există acea problemă? Nu. La mine, tata. Связано что с дисфункцией носовой перегородки. Вы считаете, что храп – это неприятность или это сигнал о том, что со здоровьем что-то происходит? Ну и может быть и то, и то. Ну, в любом случае связано, что-то нужно корректировать с носом. Думаю, это в большинстве случаев. То есть нужно консультироваться.
Можно ли вылечить храп? Какие способы предлагают участники нашего опроса? Все ответы совсем скоро, дождитесь, это интересно. Ирин, ну вот давайте мы послушали версии кишиневцев, почему люди храпят. Давайте разбираться, почему люди храпят. Это какая-то патология природная, как сказал один из участников вопроса? Храп действительно это функциональное нарушение. Оно может остаться в зоне малого действия на здоровье, либо это может быть предвестник достаточно сложного заболевания, которое нужно лечить. Ну, ответы на эти вопросы можно узнать у сомнолога или невропатолога. Хочется почему-то вспомнить, что иногда говорят, что храп — это какой-то атовизм, когда мужчина своим звуком отпугивает диких зверей, оберегает свою женщину. Но это не так на самом деле. Это звук в результате вибрации, которая образуется в носоглотке. То есть большинство интервьюируемых были правы. И эта вибрация происходит из-за узости верхних дыхательных путей. Чаще всего эта узость временная, начиная во время сна. Почему образуется узость? Она может образовываться по физиологическим причинам и по патологическим. Физиологические причины мы не можем обойти. Это снижение тонуса мышц во время сна. Так наш организм экономит силы, он не сохраняет полноценный мышечный тонус во время сна. За счет вот этого процесса мягкие ткани в носоглотке действительно немножко провисают во время сна за счет вот как раз отсутствия каркаса. А уже остальные причины, все-таки это называется уже зона патологии. Это либо какие-то приобретенные или врожденные аномалии лицевого скелета, то есть или у человека маленькая челюсть, или она немножко загнута назад, то есть оно так может родиться, либо это может быть в результате, допустим, перелома носа во время какой-то драки. Если это врожденное, то означает, что уже и малыш храпит? Да, такое может быть, но все-таки этот процесс, я не могу его назвать прямо заболеванием, этот процесс все-таки возникает с возрастом и чаще всего все-таки поражает мужчин. Прямо есть наследственность у храпа. С возрастом почему? Потому что чем мы моложе, тем наши ткани больше в тонусе, у нас лучше работает коллаген, у него структура лучше. Чем мы старше становимся, тем вот этот процесс дегенерирует. То есть наши морщинки на коже свидетельствуют о том, что такой же процесс происходит повсеместно по всему телу, и внутри ткани, и внутри органов то же самое. Вот вы говорите, что чаще всего этому подвержены мужчины. Есть какое-то объяснение этому? Считается, что да, действительно это связано с Y-хромосомой. Чтобы мужчины не обижались. Это не выдумки, не стереотипы и не мифы, да? Статистика говорит о том, что храп у мужчин в 3 раза чаще встречается. Это единственные причины, из-за которых появляется храп? Самая основная причина, из-за которой появляется храп, это лишний вес. Потому что когда мы ложимся спать, и вот этот самый низкий тонус мышц, он больше не держит все вышестоящие ткани. Если у человека есть дополнительный подбородочек, то он давит, и чистая гравитация срабатывает и перекрывает верхние дыхательные пути. Попробовала себя, вроде не такое большое. Ну и сюда же, конечно, любые воспалительные процессы в этой зоне, потому что любое воспаление сопровождается отеком, значит увеличением массы. Еще какие-то причины, которые влияют на этот процесс? Ну, вот вы говорили избыточный вес, вы говорили о аномалии физиологической. Ну, пожалуй, это все. Сюда же можно отнести гормональные изменения, но это получается за счет гормональных каких-то изменений тоже может быть увеличение массы тела или отечность. В принципе, это основные причины. Я читала, что и потребленный перед сном алкоголь, седативные препараты каким-то образом тоже оказывают влияние. Абсолютно верно. Просто потому, что перечисленные вещества увеличивают ослабление мышечного тонуса. Точно так же сюда мы относим, люди часто говорят, даже мы слышали сегодня, если я сильнее устал, то я начинаю храпеть. Как раз за счет сильного уставания происходит более сильная релаксация мышечного тонуса. Елена, некоторые признаются, что храп мешает их партнерскому счастью. Вы как считаете, это надуманная проблема или реальная? Конечно, здесь тоже двояко можно рассматривать. Если ты хочешь просто избавиться от своего партнера, то можно все включить в качестве аргумента, и в том числе храп. Но это, конечно, здесь я утрирую эти моменты, но смысл как раз в том, что взаимоотношения, которые выстраивает человек с другим человеком, связаны с его энергетическими возможностями, с его психологическими возможностями, с
социальными и так далее. Многие аспекты личности человека определяют его возможность взаимодействовать благополучно с другим человеком. И вот здесь я хотела бы тоже поддержать коллегу в связи с тем, что вы в последнем моменте, уже не говоря о каких-то физиологических аспектах, затронули момент, связанный с усталостью. Обратите внимание на то, что мы видели в качестве, скажем, объяснений у наших жителей Кишинева, что в основном все этим страдают. Но не у всех же проблемы и патологические и так далее. Посмотрите, каждый, кого вы спрашивали, у всех есть либо в семье, либо он сам и так далее. Что происходит? Вот я думаю, насколько гипотетично, пусть или предполагаю, как психолог, я предполагаю, что наша социальная напряженность, отношение к жизни, наши взгляды на жизнь, они тоже влияют на то, насколько человек напрягается в сознательном плане. Когда он выполняет какую-то социальную деятельность, когда он взаимодействует с другими людьми, которые тоже требуют от него большого напряжения, где он восстанавливается? Восстанавливается во время сна. И вот здесь происходит как раз та релаксация, которая, насколько ты напрягся, настолько и идет, можно сказать, релаксирует человек, расслабление. И вот вы правильно подчеркнули, что тонуса мышц нету. Насколько мы вообще ведем здоровый образ жизни? Вот затронули вопрос об алкоголе. А возьмем даже кофеин, кофе и так далее. Для чего мы пьем? Для того, чтобы взбодрить себя. Сил нету. Мы подстегиваем свой организм. Мы тратим свою эту энергию, которая дана нам на нормальную жизнедеятельность. Но в социальном плане мы вынуждены ее очень активно тратить. И таким образом организм напрягается. А во сне происходит обратное. И вот здесь правильно, чем больше я устал, тем больше я храплю. Вот вы задали вопрос относительно того, а мужчины и женщины в равной степени или нет. Мы выделили, что мужчины да. А теперь зададим вопрос, а кто в большей степени в социальном плане ответственен? Конечно, мужчина. Я бы поспорила с вами. Но в нашем плане, в нашем обществе женщины тоже очень напряженные, тоже деловые и так далее. Но, опять же, способность женщине к адаптации в большей, меня, может быть, думаю, поддержит коллега, в большей степени даже, чем мужчина. И вот здесь наш неправильный образ жизни, нездоровый, можно сказать, образ жизни, напряжение вечером, когда мы думаем, что пойдем на тренировку, немножко даже взбодримся. Целый день был рабочий, я стрессовал. Сейчас я сниму этот стресс физическими упражнениями. И что я напрягаюсь в этой тренировке, потом прихожу домой уставший, можно сказать, без осознанности я уже просто не могу справиться со своими реакциями, бессознательными реакциями. Что делать женщине? Вот я понимаю, вы сейчас говорите больше о мужчинах, которые чаще страдают храпом. Что делать женщине, которая спит рядом с партнером изо дня? Да, даже нет, не изо дня, из ночи в ночь она слышит эту симфонию своего супруга. По-разному что можно делать? Сказать. Да. Дело в том, что, конечно, есть разные условия. Мы можем, как английские семьи, иметь каждая пара, свою спальню и так далее. Мы можем по-английски спать. И тогда в меньшей степени мы защищены. Почему по-английски? Для собственного комфорта. Но все-таки у нас другая традиция, и, соответственно, здесь мы, когда спим вместе, конечно, опять же, разный уровень и усталости, и ответственности. И тогда возникает вопрос относительно того, как ты относишься к этому человеку. Если ты думаешь в большей степени о себе. Я тоже устала, я хочу спать. Но это справедливо ведь, Лена. Вы понимаете, когда в семье берет мужчина ответственность на себя большую, он не говорит, а давай поделим по справедливости эту ответственность. Давай ты тоже будешь так же активно напрягаться, нести ответственность, как и я. Нет.
Женщина с большим удовольствием хочет, чтобы мужчина большую часть ответственности взял на себя. И поэтому здесь, конечно, другой организм, другие восприятия жизни, более сензитивный, более чуткий, может быть, да, это все мешает женщине засыпать. Но и отношение имеет большое значение. Люблю ли я этого человека? Эмпатирую я ему? Понимаю, что он сделал сегодня, какой он подвиг совершил ради меня. Ирина, как храп влияет на качество сна храпящего и партнера? Ну, наверное, со второй части легче ответить. Ну, чаще всего партнер слышит храп, и это нарушает сон в прямом смысле, его глубину, его длительность, его непрерывность, скорее даже. Для самого храпящего, значит, большинство людей не ощущают свой храп, его не слышат. То есть у нас отключается сенсорная система, слуховая в этом смысле, в этом случае, и большинство людей это не слышат. Но на уровне физиологии большинство, опять же, людей испытывают так называемые микропробуждения головного мозга за счет вот этого самого храпа. Микропробуждение звучит вроде бы как бы не очень страшно, но на самом деле действительно это не прямо сильно страшно, но на длиннике, то есть если это же не происходит одну ночь, ладно, есть храп в результате какого-то ОРВИ, да, временный там забит нос, неделю, человек не дышит, эту ситуацию мы оставляем в сторону, это ничего здесь как бы обсуждать даже не нужно. А если это постоянный храп, то страдает структура сна, то есть происходит уменьшение глубоких фаз сна, и на длиннике это может сказаться тем, что человек качественно не досыпает. То есть количественно у него может быть достаточное количество часов сна, а качественно у него выпадает глубокая фаза сна. На длиннике следствия самые простые, то есть человек просто становится более уставшим, он недостаточно хорошо высыпается, у него снижается стрессоустойчивость, апатичность может появиться, даже депрессивность, тревожность. То есть я понимаю, что и храпящий партнер в равной степени страдает, и эти последствия их ожидают. Да, если брать на микроуровне, храп однозначно в любом случае приносит какой-то свой импакт. А в чем разница между обыкновенным храпом и между апноэ сна? Огромная разница, потому что уже апноэ сна... А что такое апноэ сна, чтобы понимали наши телезрители? И какую связь он имеет с храпом? словами, храп – это нулевая стадия синдрома апноэ сна во сне. Апноэ переводится остановка дыхания. Нулевая стадия – это когда у нас есть узость дыхательных путей, воздух стремится заполнить легкие, ему приходится увеличивать скорость при вдохе, и вот происходит дребезжание, болтание мягких тканей в носоглотке, и происходит звук храп. Если верхние дыхательные пути закрываются уже процентов на 60, эту ситуацию в медицине называют гипопноэ. Гипо – уменьшенное, апноэ – дыхание. Гипопноэ, в свою очередь, может, а может и нет, привести к падению уровня кислорода. То есть вот этот недостаточно хорошо раскрытые верхние дыхательные пути создают предпосылку, чтобы мы не успели наполнить легкие воздухом, и в результате будет нехватка кислорода. Апноэ, в свою очередь, это уже когда узость достигает 85, 90 и больше процентов. То есть оставшиеся 15-10% через 10-15 секунд будут почти 100% недостаточными для обеспечения заполняемости легкими воздухом. Если просто говорить, человек может задохнуться? Нет, напрямую человек от апноэ задохнуться не может, хотя это достаточно смертельное заболевание, но действительно при длительном течении, мы говорим о 10-15 годах, либо если оно наложено еще на какие-то сопутствующие хронические тяжелые заболевания, оно действительно может привести к смерти, но не в результате удушения, то есть как бы это не прямой. Чаще всего смерть происходит от остановки сердца, то есть сердце не получает кислород из-за апноэ, и оно замедляет свою деятельность и не заводится в какой-то очередной раз. Это та самая смерть во сне? Да, вот это то, что у нас в народе говорят, ему повезло, он легко умер во сне. И если это мы говорим про пожилой возраст, не детская смертность, то мы чаще всего имеем в виду действительно остановку дыхания. Можно ли вылечить храп? Какие способы предлагают участники нашего опроса? Все ответы прямо сейчас. Давайте послушаем. Знаете ли вы способы, которые позволяют уменьшить либо предотвратить храп? Такие пластмассовые штуки в нос вставляются, и человек не храпит.
А вы уже вставляли? Нет, я не вставлял. У меня еще не критично. Ну, значит, наверное, там что-то поправляется в перегородке. Правильно ложиться. Не то, что вот так, а, наверное, сбоку. Как бы вы поступили, если бы узнали, что ваш храп мешает окружающим или влияет на ваше здоровье? Если мешает окружающим, наверное, спаду в другом месте. А если здоровье под риском, идти в поликлинику. Вы еще не ходили? Ходил, дали мне распечатку. Пытаюсь сделать упражнения. Только упражнения. Если не секрет, какие? Не помню, потому что дали эти распечатки очень давно. Но я помню, что там какая-то гимнастика еще, что-то в этом духе. Знаете ли вы способы, которые помогут уменьшить или предотвратить храп? Нет, не знаю, честное слово. А я не думаю, что нужно уменьшать храп. То есть пусть будет. Я думаю, больше можно навредить, чем сделать лучше. У меня даже знакомые есть, у которых такие проблемы, и для этого операции делают, чтобы выровнять перегородку. Ни малейшего понятия. Aplicăște metode pentru a preveni sau pentru a micșora sfărâitul? Nu din câte știu. Ирина, нужно ли с этим бороться, и нужно ли это лечить? Ну, или если партнер нормально уживается с твоим храпом, собственно, можно забыть об этой проблеме? Как медик, меня в первую очередь интересует узнать и донести до пациента, является ли его храп как раз вот в той зоне, когда диагноз звучит простой храп, или это является симптомом апноэ дыхания во сне. Если человек просто храпит и не делает остановок дыхания, это уже на его усмотрение, потому что, в принципе, в долгосрочной перспективе храп тоже может привести к остановкам дыхания, но длится это где-то 15-20 лет. Поэтому на усмотрение человека, хочет он заниматься лечением своего храпа или не хочет. А если же это симптом апноэ, то, конечно же, 100% нужно лечить апноэ, потому что апноэ не стоит на месте. Если оно есть у человека, оно с каждой ночью прогрессирует, забирая качество и количество жизни человека. Человек, партнер храпящего, может самостоятельно поставить диагноз или понять, это обыкновенный храп или... Заподозрить, да, он может. Но вот эти самые паузы в дыхании, когда человек храпит, потом такая тишина, после которого происходит глубокий, часто страшно на звук, такой полувсхлип, полувздох. Это и есть как раз симптом. Сейчас была остановка дыхания, и она закончилась. То есть, если партнер слышит такие звуки от своего спящего любимого, близкого, то ему стоит не разбудить ночью, но утром сообщить, что, кажется, нам нужно идти к сомнологу. Тем, кто живет один, и тем, кто готов диагностировать причины своего храпа, куда можно обратиться в Кишиневе? У нас есть сомнологи, у нас есть, по моим представлениям, точно 3-4 дипломированных сомнолога в Кишиневе есть. Поэтому хотя бы прийти на консультацию, потому что консультация сомнолога первичная состоит из анкетирования. И цель этого анкетирования — выявить риск наличия у человека остановок дыхания во сне. Этого достаточно, чтобы прийти к выводу и выписать лечение? Ну, если есть полное отсутствие риска, то есть нулевой или там до 20%, то мы никакого лечения не выписываем, а отправляем к врачу, чтобы уже и еще с другой точки зрения проверить носоглотку, что там может представлять условия для этой обструкции, для этой узости, а вдруг там хронически воспаленные гланды, и они еще там дополнительно еще какой-то риск для здоровья несут. Если уже у человека риск больше 45-50%, то предлагается обязательно пройти сомнографию или полисомнографию. Это ночное исследование с аппаратом, после которого мы уже 100% видим, что происходит ночью, если просто храп, если остановки дыхания, какого вида, потому что там, если уже залезать поглубже, там уже есть своя градация и своя дифференциация. То есть, чтобы пройти такое обследование, необходимо остаться в центре. Есть полисомнографическое исследование, оно требует действительно поспать одну ночь в клинике. Но на данный момент в мире очень много портативных аппаратов, сомнография, они делаются на дому. Это удобнее получается и для пациента, и для врача. Врач спит у себя, пациент спит у себя. И это немножко даже более удобно и для самого исследования, потому что когда человек спит в клинике, у него все равно этот сон будет не такой глубокий. Чужая обстановка, какая-то официальность. А дома на своей подушке, в своих знакомых запахах, стенах,
сон будет приближенно к его естественному сну. Елена чуть раньше говорила о том, что проблема храпа может быть связана и с какими-то, скажем так, психологическими моментами. Скорее, психологические моменты могут вести к храпу, могут исходить из наличия храпа. Сама по себе психология на органику в такой большой степени я пока что не замечала, что влияла. Лена, у вас были случаи, когда люди обращались по этой причине, да, что некачественный сон, что по этой причине не могут найти общий язык с партнером, либо разногласия по этой причине? Нет, партнеры мне, так сказать, из моей практики не жаловались, но были клиенты, которые действительно очень плохой сон, соответственно, здесь как бы искали способы для того, чтобы снять вот это напряжение, с которым человек ложится спать. И тогда все последствия снижались, улучшались. То есть я хочу сказать о том, когда человек готовится ко сну, он должен всячески предпринять определенные меры, которые бы способствовали лучшему, благополучному расслаблению человека, релаксации. И, соответственно, вот, скажем, тот же режим дня, не позднее ложение, когда уже ложишься изнемогая, не, опять же, вот детям даже не разрешаем перед сном смотреть гаджеты для того, чтобы их сон был более спокойный. То же самое относится и к взрослому человеку. Мы в какой-то степени тоже внутренне дети. В физиологическом плане мы точно так же устаем. У нас есть истощенность в силу нашей такой напряженной деятельности. Кроме того, стрессы, какие-то деловые переговоры вечерние, или там, скажем, плотный ужин тоже будет влиять, потому что это все напряжение на организм. И, соответственно, вот избавляясь вот от этих аспектов, которые мешают полноценному сну, и вот вы сказали, в привычной обстановке, с теми же запахами, с той же подушкой, вот это тоже очень важно, какая спальня, как она для вас является как расслабляющим именно фактором. Вот эти все моменты, они с психологической точки зрения будут более спокойному, полноценному сну, где ты не будешь просыпаться, где тебя не будут мучить кошмары, когда ты фактически не будешь вот настолько, как я бы еще раз подчеркну, насколько ты устал, настолько ты должен и здесь расслабиться. Поэтому вот здесь нужно как определенное время перед сном уделять для того, чтобы произошло уже какая-то степень произошла релаксации, для того, чтобы сам сон был полноценным. Ирина, а храп связан как-то с питанием? Ну, с весом понятно, вы говорили об этом, с образом жизни, и можно через образ жизни повлиять на вторично, получается, не напрямую. То есть если у человека будет его вес тела соответствовать нормам, то наличие храпа будет под меньшим риском. Так, чтобы какие-то определенные продукты вызывали храп, если эти продукты не влияют на мышечный тонус, ну, что мы имеем в виду? Алкоголь расслабляет, какие-то психоактивные вещества, наоборот, тонус могут держать более повышенно. То тогда нет, мы не можем через питание контролировать храп. А альтернативные методы, например, йога, акупунктура, очень популярны сегодня, влияют на... Я ничего не могу сказать по поводу акупунктуры, я на нее смотрю с интересом, но у меня никаких нет пока достаточных сведений, чтобы делать какие-то выводы. Но я могу точно сказать, что по статистике люди, которые занимаются пением или играют на духовых инструментах, практически не испытывают проблем ни с апноэ, ни с храпом. За счет того, что они ежедневно тренируют свое горло, мышцы горла, эти мышцы остаются в тонусе, в достаточно хорошем тонусе и ночью. Поэтому если кто-то вдруг когда-то мечтал играть на флейте или петь, то, в принципе, почему бы не начать это даже в взрослом возрасте? Но я хочу еще добавить, что само пение, контакт с музыкой, это вот всегда даже очень распространенный способ в психологии для релаксации, для снятия напряжения, даже психического напряжения. Поэтому если мы работаем в комплексе, тело – это то, что откликается на психику, они взаимосвязаны. И поэтому, если у нас психика напряженная, будет напряженное и тело, будет тоже определенные проблемы. Поэтому, соответственно, вот комплексное решение этих задач, оно поможет для снятия вот этих вот проблем. Ирина, а те, кто очень много говорят,
Например, журналисты. Это как-то влияет на их качество сна и вероятность Я с храпа? удовольствием посмотрю какую-то такую статистику, но на данный момент не могу вас ничем Смотря, обнадежить. наверное, с кем говоришь, и по какому Ага. поводу. Если у вас само будет напряжение, связанное с вашим собеседником и так далее, вы тоже будете страдать. То есть эмоциональный потому фон что, зависит. конечно, эмоции, вы будете только напряжены, и у вас придется вам во время сна распрягаться настолько, что вот может возникнуть храп. Дам, огромное спасибо за эту дискуссию. Итак, почему мы храпим? Обычно это происходит из-за того, что мягкие ткани в горле расслабляются и частично блокируют проход воздуха. Другие факторы положения тела, алкоголь перед сном или избыточный вес. Последствия не только раздражают вашего партнера, но и может быть признаком апноэ сна. Это когда дыхание на время прекращается, то есть периодами вы не дышите. Что делать? Смена положения тела, отказ от алкоголя перед сном, использование специальных устройств для сна или даже хирургическое вмешательство. Безусловно, все решения после консультации с сомнологом. А наша следующая встреча ровно через неделю в это же время в медпункте. Каждый вопрос о здоровье заслуживает внимания.